В 2021 году Дом культуры поселка Винцы стал участником государственной программы Краснодарского края развития культуры. В рамках краевой программы развития культуры мы делаем сейчас на объекте ремонтные работы именно коммуникаций. В данное время проходят ремонтные работы по замене электроосвещения и установке пожарной сигнализации. По сегодняшнее время, завершены работы 3-го, 2-го и окончательно уже идут к завершению работы 1-го этажа. В настоящее время идут ремонтные работы в фойе здания, в библиотеке и помещениях детской школы искусств. Ремонтные работы на этом не будут остановлены, не будут продолжены. Мы прилагаем все усилия, чтобы привести наш центральный дом культуры для приема не только жителей, но хочется принимать и район, и край. Клубная система сельского поселения Винцы-Заря – одна из самых обширных в районе. На ремонт центрального дома культуры из краевого бюджета выделено более 5 миллионов рублей, из местного – порядка 1 миллиона.